Уважаемые пассажиры, на следующей остановке выход будет производиться из первых 9 вагонов. Уважаемые пассажиры, пожалуйста, соблюдайте меры предосторожности. Не прикасайтесь к оставленным без присмотра вещам. О вещах, оставленных другими пассажирами, сообщайте поездной бригаде или полиции. Уважаемые пассажиры, от нас с вами зависит сохранность уникального природного региона. Будьте бдительны, соблюдая правила пожарной безопасности при нахождении в лесах и на торфяниках. Запрещается разводить костры, бросать горящие спички, окурки, засорять леса и торфяники бытовым мусором. При обнаружении очагов пожаров немедленно сообщайте в ближайшую пожарную часть или отделение полиции. Новогоднее. А этих не получится, а случай получится. Да? А что ты там делаешь? А что ты делаешь? Все по очереди у вас, да? Кто? Ну ладно, иди, потом отдохнешь. Давай, целую тебя. Уважаемые пассажиры, на следующей остановке выход будет производиться из первых 9 вагонов.
Уважаемые пассажиры, на следующей остановке выход будет производиться из первых 9 вагонов. Уважаемые пассажиры, не оставляйте свои личные вещи без присмотра. Не доверяйте их случайным знакомым или попутчикам. Не выкладывайте в легкодоступном месте на виду посторонних людей документы, деньги, телефоны и другие ценные вещи. Перед прибытием электропоезда на конечную станцию проверяйте наличие и целостность ваших вещей. Не забывайте их при посадке и высадке из электропоезда. В случае хищения или оставления личных вещей незамедлительно сообщайте в полицию. Они выходят, ты тоже выходи в посольство. Ага. Все, давай. Что, не пойдешь? Ну смотри, может завтра. Давай. Минская. Уважаемые пассажиры, на следующей остановке выход будет производиться из первых 9 вагонов. Сейчас
Уважаемые пассажиры, на следующей остановке выход будет производиться из первых 9 вагонов. Крахаль. Уважаемые пассажиры, на следующей остановке выход будет производиться из первых 9 вагонов. Уважаемые пассажиры, участок следования электропоезда относится к особо травмоопасным. Будьте особенно бдительны, соблюдайте меры личной предосторожности. Переходите железнодорожные пути только по специально оборудованным мостам и пешеходным настилам. Помните, ваша невнимательность и беспечность может стоить вам жизни. Восьмой километр.
Уважаемые пассажиры, на следующей остановке выход будет производиться из первых 9 вагонов. Совхозная.